Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, которая проявляется изжогой или регургитацией, то есть отрыжкой горьким или кислым, довольно частое заболевание. Но оно может иметь и внепищеводные проявления, такие как кашель рефлюксной природы. Если у вас кашель возникает в горизонтальном положении в ранние предутренние часы, то велика вероятность, что кашель связан с рефлюксом. Что делать? Ну, во-первых, антирефлюксный эффект имеет такой препарат, как Гивискон. Примите Гивискон, если он вам поможет предотвратить эти приступы кашля, то наверняка кашель связан с рефлюксом, нужно обратиться к доктору для дообследования. Будьте здоровы!